Стену а, поставили. не поломал, а я была стояла, так и снял. Так, я стояла, так и снял. Это от компьютера, да? От монитора? Это от старого телевизора. От телевизора? Да. Старый телевизор. Ну не монитор, ты знаешь, что такое монитор компьютер? Да, я знаю, что монитор. Великий такой старый. Это телевизор понял. GVC. Угу. Телевизоры GVC. Бо я думал, что вот такие жовтые тики в компьютерах есть. Блин, Вин, короче, очень долго у меня этот телевизор. Вот это Вообще, незаменимый. незаменный. Я не знаю, он еще работает. Понял, понял. Дальше. Что трохи, короче, я там накусал, да. Не знаю, тебе треба магнит, не треба. А я буду тебе Ну не, не. не треба кидать, оно все равно ничего не стоит. Ну, может, здесь... Піпельниця СССР може. Піпільниця СССР, прикольно, не поломана. Нет, цветний цвіт, метод. Я бачу. Ну не я бачу, що не поломано, бачиш, наже по патіна. І що ти хочеш за пепельницю? Бля, я не знаю. Я не Так, недорого. Ну недорого це скільки. 50 гривень хватит? Звісно. Может, смотри, я, тебе такие же даже принес, может А, это не медь. Я не знаю, что такое. Я думаю, воно медно, воно не медно, не, Влад, нафиг он... она... такое... <звук> воно на как пипец. Я думаю, что чего воно так думаю, воно Браслет с магнитом. Не липнет. Ну не липнет, но это якийсь, то это. Ну двадцаху хотя бы. Ну двадцаху, да. Это типа как дюр алюминий, что-то такое, я не знаю просто, не, что это за дюр. Это не дюр, это точно. Ну дивись, воно белый металл. Видишь, что окисляется? Десь... Э... Ну вот, сверху помидионный, типа. Помидионный, но все равно окисляется, бляха, ну точно не дюрали. Ну что это дюрали, это склад. А это, не знаю, кстати. Ну, СССР, Кто скажу, знает, что это такое? Кто знает, что это за пепельница? Напиши. на корабле он был. Напишите, что это за пепельница. Там рисунок есть. Они были рисунок. Линзи, наверное, наверно, рисунки были разные. Пепельницы. Робили по-любому с разным рисунком. Normal. Ну, дюраль по-любому, он, она он уже по это капец. Дюраль не звонит. Вот так она не звонит, дюраль. А не я не рассказываю, специалисты, так, взяли, не дюраль, да, звонит или не звонит дюраль, цаха... ну посмотрите, как оно съедено, вот, как так канала. может быть. Дальше, все, я думаю, может Это вообще какие-то мне... Тоже, кстати, уже старый, блядь. Старый yeah. вообще, думаю, какие-то. Здесь после 90-х, ну, наверное. Знаешь, депутаты нас Не знаю, как хрень тоже. Вы понятия, что там внутри. Ну, тут, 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 короче, тут пару штук есть. Вот, Выпустил, купил. Но ну, лично СССР Ну, как... Ладно, знаю. Также и чего вот, вот, Даже сыки тебе бедать. Сейчас я на то Рулетка можешь еще такая. Метрова. Может тебе требует в хозяйстве. Рублей 70 дам за все. Все за все, да? Да. Хорошо, так дальше все, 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 конечно, Давай быстрее. Есть еще спичный коробок Тоже, может, здесь знаешь, я продавал разные. Не, не раз надо. Разные. Не, не надо. надо. СССРский стаканчик. Тоже Серовский верно. нож. Тоже Влад, я Ты знаешь, как лоты создавать разные, правильно? Все. Ну, разные, там, ну, 500, да? 500 кг. Ну, думать, как могу подождать, если нет. С нет. пепельницей, наверное, я прогадал, заплату тебе, ну, ладно, пойдет. Пойдет.